Горелся, да? Сука дебил. Сука, дебил. Бля. дядя военный? Красивые, здоровенные, все как положено, да. А вы, пацаны, почему не военные? Почему родине долг не отдаете? Что же вы так задолжали, касатики? Ну, пока не время. Как это не время? Родине долго Такая дать улица. это дело святое, местами даже священное. А ну-ка собрали Сидор, Сидор собрали. И ко мне в военкоматик. Военкоматик такой маленький Военкомат? Белгородский, да. Не-не. Бел... Белгородский? Белгородский, родной Белгородский. Так я учусь. Это прекрасно. Потом закончишь, потом после войны закончишь. Потом. Сначала, сначала родине долги отдать, а потом учиться. Смысл в том, что ты чему-то выучишься, родина в тебя вложит деньги, средства, а ты так. потом долги не вернешь. Куда-нибудь за границу свалишь, понимаешь? Нет, зачем мне за границу? Ты вот где, например? Нет, ты, ты вот где, например, живешь? Я в Екатеринбурге. Я ведь не зря спрашиваю. Петр Николаевич, ну, типа, ваш меня городской меня воен... Петр Николаевич, ваш городской военком, мой хороший друг. Угу. Типа, меня все равно не смогут забрать из-за того, что я учусь. А тебя, и... а тебя выгодят за неуспеваемость? Ты ж прогуливаешь. В смысле за, за неуспеваемость? Сань, ты ж я прогуливаешь все знаю. время. Я отлично учусь, и я не прогуливаю. А ну-ка докажи. Давай зачеточку, давай посмотрим твою зачеточку. Я не думаю то, что вы из военкомата. Это правильно, вам думать-то и не надо. Думать буду я. А ты будешь выполнять приказы. Какие приказы? Правильные приказы, правильные. Повертайтесь, повертайтесь, Сергей Литовцев. Не можу бути трохи, трохи гучненько, не лякайтесь, друзі. Саме підпал. Центральный. Ты... команд, Ну. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Ты военком? Господи. Военком? А... Что же мне на лбу написано? Честно. Как вы это все определяете? Ну не военком, а заместитель. Заместитель? Да, военком. Когда мы. на войну? Ну, когда придете, тогда я вас и оформлю. Что хочется повоевать, а да, ты? пацаны? А ты я уже повоевал. Теперь ваша очередь. Где? Где, если не секрет? Конечно, секрет. Вот приедете ко мне, я вам покажу свои награды, наградные листы, палку покажу, костыли. Угу. Протезы покажу. А потом поедете вы. Протезы хорошие. Ладно, Протезы пора. хорошие. Урал, урал, уральского ваго, урал-вагонзавода. Угу. Да. Качественные. Да. И вам такие сделаем, если придется. Да. Приезжайте, давайте. Да. Давайте, мы же да. сила, мы же сила. Вы откуда? Да. Что то Сегодня дроп. Да. Что, пацаны, не понял? Вы ничего вроде не должны по-вашему, да? Да уже поздно, я уже все равно зафиксировал ваши, так сказать, фейсы аптейбл. Завтра заходите в госуслуги к себе, завтра к себе в госуслуги заходите и получаете электронные повесточки. Электронные мальчики, повесточки. Ибо не хрен ходить по социальным сетям, пока не отдали долг родине. А я собиратель, так сказать, долгов родине. Что, мальчики, что, что, что такое подгорели? Долги надо отдавать. Раз уж у нас такая родина, что ей все задолжали, то надо отдавать долги. У -у -у. За меня переживать не надо. Я блин. не переживаю за тебя. Я за тебя поживу. А тебя отправлю, так сказать, раздавать долги. Понял отдавать меня? Долги. Понял Нет, меня? Нет, не понял. Значит, Я завтра заходишь, заходишь к себе в госуслуги на страничку, получаешь электронную повесточку в течение двух недель, касатик, двух недель, да не подгорай, не подгорай, ничего, ничего, мы тебя определим в спецвойска пакетные. Угу. Тогда, мальчики, тогда, мальчики, 12 баксов. Все равно прилеплю я вас к чему-нибудь. Рельса, Виталий Александрович. Я думал, что э, кусок рельса. Это же завод. <релес> Рельсу. Галина э, Чертьюк, Чертюк. Моя Витальничка. Я правильно? Я верно прочитал?